Пушистыми хлопьями он все летел и летел. Летел и торопился, Словно побыстрее хотел укрыть землю. Он падал на крыши домов, на лужицы, Мягко ложился на плечи прохожих, Постепенно укутывая всю землю. Дети радовались первому снегу, Ведь он всегда долгожданный. Хлопья падали, кружились, кружились, и если долго смотреть на них, можно было закружиться вместе с ними. Миг! И вот появилась ты, маленькая снежинка, большого сверкающего снега, да такая красивая и поражительная беленьком платьице, с отложным воротничком и пышными рукавчиками, фонариками, туфельки, лодочки, а в руках белый веер. Простенькая платьице изящно сидела на ее хрупкой фигурке. Скажите, пожалуйста, какая недотрога, да ничего особенного! Галдели снежинки подружки с удачей красавицы. Ничего особенного, разве что узор другой. А она была не такая, как все. Она умела петь и красиво кружить в вальсе, плавно и грациозно двигаясь вправо, влево, оставляя восхищенные взгляды подруг. И при этом она еще и пела. Пришла, пришла, зима красивая такая, все снегом замело, Детей, и с ними он резвится. Снег белый-белый И кружится, звенят Снег белый-белый-белый Она пела и танцевала от души И ведь знала, что он опять будет смотреть на нее И восхищаться Ее плавными и нежными движениями такой непосредственности, ее стремлению и полетом быть. И она танцевала для него, ведь каждый вечер он светил для нее, смотрел, не мигая, зачарованно, постольки смирно, он чувствовал ее.